It's okay. I can see you, I can hear you. Can you hear me now? Yes, I can hear you. How are you doing, Slav? Okay, fine, very well. And how are you? Namaste from India. Namaste from Ukraine. Thank you. Well, I got your book. It's amazing. I would say it's really amazing book. So very valuable, I think, because in our modern days we use a lot of nosals, and some people struggling why to use this nosal, why to use that nosal, and how to use this. So please, I want to not only me but people want to know more about nosals and how to use Sure, them in practice and practical apply of these nosals. So please, we can start. sure. Okay, so first of all, Slav, thank you for inviting me to your Insta live, and it's absolute pleasure to see you doing what you're doing in your country. Thank you, Karan. It's very nice to work. S- Thank you too. Nice to hear. Thank you. So, I'll just briefly tell you a little bit about what I'm doing and how I got into the idea of studying about nosurs. Мгм. Um, Let's move a little time to translate, okay? sure. Итак, мы будем говорить, как я использую нозоды в своей практике ежедневно. So, it's interesting that, as you already know, my background, where I finished my studies in college about 10, 12 years back, and then Если вы I've been знаете studying. мою небольшую биографию, когда я закончил 10-12 лет назад медицинский колледж, And after that, I studied with great masters of homeopathy all across India, потом я учился мастеров гомеопатии по всей Индии. especially right from Dr. Sankaran, with whom I'm still associated with. Особенно у доктора Шанкарана, с которым я до сих пор остаюсь и по сей день. Dr. Sarkar from Kolkata, with whom I've written many books. Доктор Саркар из Калькутты, с которым мы вместе написали несколько книг. Many more. Dr. L.M. Khan, Dr. Segal, Dr. Milind Rao, etc. Ленкар, доктор Сегал и другие. So when I studied with many different homeopaths, I also observed that everyone has their own approaches. И когда учился в всех гомеопатов, я видел, что у каждого свой подход соответствующий. And when I learned that everyone has their own approaches, У каждого свой стиль. I felt that I should kind of play a role of bringing all these ideas together and putting it together for everyone and how to apply it. Я почувствовал, что я должен все эти подходы объединить в какой-то единый и это внедрить. And that's when I started studying about using all approaches together in cases. Поэтому я стал использовать все их подходы у себя в случаях. And in that, as you already know, my first book on decoding mental rubrics, I published a few years back. I think I have sent you that. Yes, I got it. Maybe you can show it on your Yes, sure. Yes, I just want to. if you have it around you. Yes, You can show sure. it later on, no problem. Okay, one second. So we have decoding rubrics. Yes, decoding mental rubrics. Decoding mental rubrics. Гаран говорит, Yes, что это его первая книга. Она называется Decoding Mental Rubrics, которую написал несколько лет назад. Это книга о том, как мы понимаем психические рубрики в гомеопатии. И вот его книга. Okay. Пожалуйста, у нас будет обзор об этой книге, и будет возможность у нас познакомиться ближе. Я немножко подробнее не расскажу. I tell people about your new books that you wrote a few years ago, Decoding Mental Rubrics, that I will make overview about this book, and people can know more about it. So what I did in decoding mental rubrics is I studied rubrics from all repertories, right from Complete, Kent, Fatak, Bonninghausen, all together. Когда я начал писать эту книгу, я объединил оттуда все репертуарии. Кент, Комплит и другие репертуарии, исследовал все ментальные рубрики. And then I studied from all the masters and put it together as to how to understand one rubric in detail, in depth, from the provings. И потом я начал изучать, как каждую рубрику детально получить информацию из каждой рубрики репертуария. Из каждого репертуария, из каждой рубрики репертуария. And I have explained roughly about more than 1,000 rubrics and their sub-rubrics in this book. Я изучил Decoding более mental rubrics. 1000 рубрик и подрубрик каждого репертуария.
And my passion in repertory continued because I started connecting repertory to sensation method and mental themes and plant subclasses. Я до сих пор это продолжаю делать, потому что я соединяю эти рубрики с методом ощущений, с ощущением растений, с такими вот методами на сегодняшний день, которые известны. And towards it, I realized that there were some beautiful results by using the repertory and sensation method. Я понял, что есть великолепные результаты, когда мы используем репертуарий и метод ощущений. But I also realized that some cases, after giving the indicated remedy, just didn't improve as much as I expected them to improve. Я обнаружил, что в некоторых случаях, когда я даю, используя этот метод лекарства, я ожидаю тот результат, который я хочу получить. There was a, you can say, obstruction in healing. В некоторых случаях возникает некая как обструкция, да, препятствие в некоторых случаях. You give an indicated remedy and you feel this is the remedy and it should help, but it helps and then it stops helping. В некоторых случаях мы даем лекарство, оно помогает, но потом оно перестает помогать, и ты это видишь, что есть какой-то затор. And in this thing, I started studying repertory more. But the problem was I couldn't find nosodes in the repertory so easily. И я продолжал использовать репертуарий, изучать репертуарий. Но проблема была в том, что я не мог найти нозод, выйти на него через репертуаризацию. And not just nosodes, but nosodes, even bowel nosodes and even sarcodes are not found so easily in repertory. И не только нозоды, но и кишечные нозоды, и саркоды, которые не так просто получить с помощью репертуария. And that is when I went back and thought that there should be a literature where there should be available the entire materia medica of all the nosodes. И потом я вернулся назад в материи медики и начал искать, где в материи медики у нас есть, по всей материи медики, где у нас можно получить эти нозоды, как их получить. Yes, and that is when I started studying literature from Hahnemann to Sankaran to today's times, and I put together all the cases and literature of all nosodes together, including my clinical practice for the general homeopaths. Я начал изучать от Ганемана до Шанкарана все случаи, пересматривал, где были нозоды, начал изучать, где конкретно, в какой ситуации применялся нозод, и как я их получать, как я их могу получать в практике. And I started using nosodes a lot in my practice. Я начал очень широко использовать нозоды в своей практике. And I realized that there is a technique, there is a method to the madness of using nosodes. Я понял, что есть определенная техника, как использовать, как получать эти нозоды в практике. And this technique, learning this technique, helped me help a lot of patients with homeopathy. Эта техника помогла мне и многим пациентам с помощью гомеопатии. So I'm going to just give you a little bit of ideas about when to use nosodes and a little bit of materia medica of few nosodes. Я сейчас вам дам несколько идей, как использовать эти нозоды, и немного из материи медики получаем информацию, как мы это делаем. So what I started doing is I started studying cases of mine which are not doing well. Я обычно сначала использую психические рубрики, смотрю на психическое состояние. And I started studying successful cases of nosodes which are used anytime, ever by any homeopath, right from Hahnemann to Dr. Sankaran. Я начал смотреть те успешные случаи, которые были, начиная от Ганемана до Шанкарана. And I understood there is a theme, there is a kind of a map of understanding these nosodes. Я понял, что есть определенные темы у каждого нозода, чтобы это понимать. And although it's an entire book I've written, I'm going to give you a little bit of a glimpse about how to use it. Из всей книги я дам немножко вам короткие такие вот сообщения, как их использовать. So, first question. What is a nosode? Итак, вопрос первый. Что такое нозод? So, nosodes basically are remedies which are made from dangerous, noxious materials, potentials to treat the disease. Итак, нозод – это материал, который мы изготавливаем из потенциально токсичного или опасного вещества. And Constantine Herring, a student of Hahnemann, was the first person to use it and work on it and do provings. И это мы видим в прувинге, и первые ученики Ганемана это сделали. What is the classification of nosodes? Какая же классификация нозодов? First is basic nosodes.
Это основные нозоды. For example, medorinum. For Например, example, syphilinum. For например, example, с медорином, carcinosin. с сифилином, карцинозином. These are prepared from tissues diseased by particular disease. Они изготовлены из ткани, которая пострадала от определенной болезни. For example, syphilinum is prepared from a syphilis diseased tissue. Например, сифилином изготовлен из ткани, которая поражена была сифилисом. Another type of nosode is what is called as exanthemus nosode. Другой вид нозодов – это специальные химические нозоды. These exanthemus nosode, for example, are nosode which are prepared from skin-related disease tissues. Это те нозоды, которые ассоциированы с кожными проявлениями. For example, morbillinum. For example, morbillinum, which is prepared from measles. Который, например, морбилинум, который приготовлен из сыпи. Another nosode is an isopathic nosode. Другие нозоды – это изопатические нозоды. Which is a nosode prepared from, for example, streptococcin, which is prepared from a disease of streptococcal infection. Например, нозоды, которые приготовлены из стрептококковой инфекции, поражена ткань стрептококком. And there are many more nosodes, but another way of nosode is intestinal nosode, which is called as a bowel nosode. Другие нозоды приготовлены из кишечника, называются кишечными нозодами. And Dr. Back and Wheeler and Patterson worked a lot on this from England. Доктор Бак и Паттерсон много использовали эти нозоды, они ввели их в практику. Here there are remedies like Morgan Pure, dysentery compound, etc. Есть много редких таких нозодов, такие как, например, Морган Паттерсон. So when are nosodes indicated? Когда же эти нозоды мы видим? The first indication for me, and I will try to give you a little bit of an example, is that, for example, I will just give you one of the examples that I remember. Я вам там предоставлю один случай, который я помню очень хорошо. So one of the cases that I was treating was a case of infertility. Один случай был связан с бесплодием. What is called as azoospermia. No sperms. Азоспермия, который, да, отсутствие, да, азоспермия. So many remedies were given to this patient. Многие лекарства получал этот пациент. Many constitutional remedies were given. Много конституциональных лекарств было подобрано ему. So lack of reaction to the indicated remedy is the first indication of a nosode. И вот отсутствие реакции на тот препарат, который показан, это первая индикация, первый признак того, что нужен нозод. What you can see is there is a block in the case and the remedy is like a blockbuster. Когда мы говорим, что есть какой-то блок в случае, и мы не можем идти дальше. So this case did very well on the remedy medorinum, based on symptoms of medorinum, and the sperm count improved. И сработал хорошо препарат медорином. I'm not telling you the entire case because I don't remember it offhand, but you have to understand that how we go in depth and pick up the remedy. Я не помню этот случай целиком, я не могу привести на сегодняшний пример, но я хочу, чтобы вы понимали суть, как назначить эти лекарства. Another way of using nosode is especially when there are very few symptoms. Другой пример, когда мы можем использовать нозоды, когда есть очень мало симптомов. For example, I remember a case of liver failure. Например, я помню случай, когда была проблема с печенью. With very few symptoms. С очень малым количеством симптомов. The only symptom we had in this case is that there was a night aggravation. Но я увидел, что есть ночное ухудшение. And the guy who had liver failure by constitution was a liar and a very deceitful person. И то, что это случай, когда я ему давал лекарства, это был очень лживый человек. This patient did very well on the remedy syphilinum. И пациент хорошо отреагировал на сифилинум. So very few symptoms is also indication for a nosode. In a case, if there are very few symptoms, you don't know what remedy to give, think about a nosode. То есть, если у вас очень случай, когда мало данных, мало симптомов, подумайте о нозоде. Another way of using the nosode is especially in cases where you can use the remedy as a kind of a genus to the disease. Иногда вы используете нозод, когда вы видите дух заболевания, самоцентр заболевания.
For example, Например. Slav, is your throat okay? Pardon? Is your throat okay? Your throat. Yes, okay. Yes, fine. Okay. If it's not better, you can take Ikainishi mother tincture as a throat gargle. We are using it in India in COVID cases very nicely. So you can take hot water, put few drops of Ikainishi and do a throat gargle. You will see the remarkable change. Okay. Thank you. Okay. So another very important thing I told you is the genus, which means if patient, I had a very interesting case of autism where the autism started after the measles. У меня есть хороший случай аутизма, когда аутизм начался, дебютировал после кори, коревой сыпи. And then I prescribed the remedy morbillinum, and beautifully the autism symptoms improved. И я назначил успешно такое лекарство, как морбилинум. Another possibility of using a Nosode is especially when typically, for example, if a particular active disease is present, you can prescribe the Nosode of that disease. Или когда, например, заболевание идет в обострении, в разгаре, вы тоже можете назначить Нозод. For example, in very difficult cases of cancers, etc. Например, такие случаи, как случай онкологии. You can use the remedy carcinosin or serenum, depending on which tissue is affected. Вы можете использовать карцинозинум или серинум в зависимости от того, какая ткань поражена. So this is a little bit about when to use a Nosode. Итак, немного как это использовать. I hope people are getting an idea. Я думаю, у людей есть какие-то идеи. There is this book, as you will. Do you have this book in front of you, Nosode and Sarcode, by any chance? Сейчас. Yes. In front of me, Materia Medica Nosode. Okay, so you can show it to the public. Maybe I can also show it. So this is the book. Sure. And the good news is that I have sent a few books with Slav. So there are a few books available in Ukraine. There are books now available all across the world, in Argentina, in US, in France, in Switzerland, in Israel, in Japan. It's almost in 20 countries, and this is the second edition. The first edition is already sold out. Друзья, у нас есть эта книга, она доступна. Можете ее заказать, можно переслать по Украине, по России. Она, в принципе, можете написать напрямую доктору Дурану, он тоже вам вышлет. Так что, в принципе, она есть. Нозоды и Саркоды. Мы сделаем короткое обозрение по этой книге. Обязательно расскажу там ключевые моменты, на что обратить внимание в этой книге, что самое интересное. Поэтому об этом обязательно. Because people are realizing that the disease patterns are changing in today's times. Потому что люди понимают, что на сегодняшний день заболевания изменяются, да, есть метаморфоз заболевания. And we need to be with today's times, and that is why Nosodes are very important. Мы должны идти в ногу со временем, поэтому Нозоды очень важны для нас. And that is why I highly recommend these books for all of you, your followers, to hopefully read and apply it and write to me what they think about it. Поэтому я всем рекомендую ознакомиться с этой книгой и написать прямо мне о вашем мнении, которое вы составляете после прочтения этой книги. So now I'll teach you to tell you 3 or 4 more things. How much time do we have, Slav? I think around 40 minutes. We have 40 minutes more. Yes. Okay, super. So what are the common indications of Nosodes? So what are the common themes of Nosodes? Давайте разберем, какие самые важные, самые значимые темы Нозодов. How do you know that in these type of cases Nosodes are better indicated? Как понять, что в этом случае Нозод это лучше, что можем дать? Он лучше всего идентифицирован. Okay. So you have to understand, in Bombay, in my clinic, I see many difficult pathological cases. В своей клинике в Бомбее я вижу очень много тяжелых патологических случаев. And homeopaths from Europe and Brazil come and study with me in my clinic for a few days and then go back and practice. And I help them deal with difficult cases. И гомеопаты из Европы и Бразилии приезжают ко мне в клинику и обучаются мне несколько дней, чтобы вернуться домой и потом практиковать дальше, используя мой метод. It is more personalized one-to-one studying and group studying that I believe really helps, and not seminars. Я думаю, что такое обучение гораздо более эффективно, чем семинары. So one of the main indications, common themes of Nosode is commonly changing symptoms. Самое важное,
когда мы видим назот, это когда мы видим, что симптомы меняются. What do I mean by commonly changing symptoms? Что я имею в виду, когда симптомы меняются? Основные симптомы меняются. For example, 2 months back, I had a patient. Например, 2 месяца назад у меня был пациент. One day she would have diarrhea. Next day she would have cold and cough. Third day she had headache. Fourth day she had back pain. Сначала у него была диарея, потом у него были проблемы с суставом, потом у него возникла боль в спине. Constantly changing symptoms. Постоянно меняются симптомы. So when I studied the case, it was a beautiful case of tuberculinum. И когда я посмотрел этот случай, я видел, что это хороший случай туберкулина. Beautifully, the patient is improving with help of tuberculinum. И пациент хорошо выздоровел на туберкулине. The next important common indication of nosode is in cases where there is a kind of a deep structural pathology. Еще хороший случай нозодов, когда мы видим глубоко патологический случай с поражением тканей. Especially in the organ or in the system. Особенно если поражение какого-то органа. I will give you one example. Just very recently, I saw a case of tuberculosis of the lung. Например, случай туберкулеза легких. And especially the upper lobe of the lung was affected. И особенно верхняя доля легкого была поражена. And this lady was keep on getting emaciated and coughing and coughing. И эта леди, она постоянно кашляла и кашляла. And, I studied her entire case and there were not very clear symptoms. Я когда взял случай, там не было каких-то очень ярких симптомов. So whenever the upper lobe of the lung is affected, remember even in COVID cases, I am teaching you also how to deal with COVID cases. И запомните, если особенно поражена верхняя доля легкого, это особенно мы видим при ковиде, я учу, как брать ковид. I did many training sessions for Brazilian and Russian homeopaths about how to treat COVID cases, or many hundreds of doctors I taught. Я обучал многих докторов, как брать случаи с COVID-19 в России, Бразилии. Maybe someday, Slav, we will have a small session for your followers about how to treat acute cases. Maybe some other day we will plan. Возможно, мы когда-нибудь совместно проведем эфир, как брать острые случаи, острые состояния. So, especially when upper lobe is affected and there is a lot of cough and no other symptom. Особенно если верхняя доля поражена легкого и кашель, больше никаких симптомов нет. And lot of coughing and wheezing and breathlessness with upper lobe affected. Очень много кашля, свистящее дыхание, одышка и верхняя доля легкого поражения. And I'm telling you of a new remedy right now. Сейчас я вам скажу новое лекарство, которое вы можете использовать. The remedy is tuberculinum aviare. Лекарство туберкулинум авиаре. This is a remedy prepared from the lung of a chicken who had tuberculosis. Это лекарство было приготовлено из легкого курицы, которая была поражена туберкулезом. You should remember, there are 28 different types of tuberculinum. Вы должны запомнить, что есть 29 разных вариантов лекарства туберкулина. And I gave tuberculinum aviare 201 dose to this patient. Я дал туберкулинум авиарем 200 разово пациенту. And just in 1 month, remarkable change. И через месяц были значительные изменения. Different types of tuberculosis. I have written about this in detail in the book. Я прочитал об этом лекарстве детально во многих книгах. Slav, I'm very excited for you to read the book and write to me how it has changed your practice. Okay, sure. I will give you feedback how to change my practice. I'm using this widely nosols, and I think it's very valuable, actually, because now we have a lot of changeable pathology cases. So I was talking to you about 28 different types of tuberculinum. Can you imagine? И мы говорим о более 20 препаратах туберкулина. Вы можете это представить? For example, I will tell you maybe a little bit about different types of tuberculinum, just for your interesting this thing. Например, я могу рассказать вам немного об этих всех видах туберкулеза. For example, in very difficult cases of nocturnal enuresis in children. Например, сложный случай ночного энуреза у детей. Think about the remedy Bacillinum testicum.
Подумайте о лекарстве Botulinum toxicum, which is a remedy which is prepared from tuberculosis of the testes. который приготовлен из туберкулеза яичка. We should remember all these remedies are already there in our literature for hundreds of years, not new remedies. Помните, что мы можем использовать разные случаи туберкулинома из разных времен, сегодня, из прошлого. Another very interesting tuberculinum nosode that I use is a remedy which is called as bacillinum. Также, например, другой носок, который я использую, это бациллинум. The main indication of bacillinum is in children. Основная индикация этого лекарства у детей. Children with very low immune system. Это дети с очень низким уровнем иммунитета. With recurrent cold and cough. С постоянными возвращающимися кашлем. And I will tell you only 3 indications. If you see this in children's case, you can give it. Close your eyes and give it. Okay? Если вы видите это, я вам дам сейчас три аспекта, когда вы можете его назначить, просто закрыть глаза и назначить у детей. Number one, yellow teeth. Sorry, pardon? Number one, yellow teeth. Индикация первого, это желтые зубы. Number two, serrated teeth, which means there are serration in them. Индикация вторая, это поперечные такие полосы на зубах, serrated teeth. Ну, как зубчатые зубы, да, если можно так сказать. Да, окей. Number three, history of ringworm in the family. И история глистной инвазии в семье. Это третья индикация. Number four, lot of craving for meat or chicken. Четвертая индикация. Очень сильное желание мяса или курицы. Куриного мяса. Constant dreams of exhaustion and exertion and running. Hectic. Постоянно такой детический темп снов. Он бежит, постоянно что-то делает, бежит. The main theme of bacillinum is the patient says, my main experience is hecticity. Основная индикация, это когда пациент говорит, что у меня постоянно такой детический темп, очень быстрый темп. Hectic pace. Темп очень быстрый, как детическая лихорадка. And finally, the nails are very shiny. И последнее, ногти блестящие. When you see at least 3 symptoms of all of this, in children's cases, just give bacillinum. Okay? Just one dose. Just give it. Если вы видите 3 любые симптома из вышеперечисленных, просто дайте это лекарство, бациллинум. Просто дайте, закрытыми глазами. You give it and you just observe. Okay? Вы даете это лекарство и просто смотрите. Many difficult cases of autism, developmental delay in children are improving on bacillinum. Очень много случаев аутизма с умственной отсталостью. Дети хорошо реагировали на это лекарство. Okay. Maybe at this point, before I go ahead, I would like to take 2 or 3 interesting questions that you can choose, Slav, that you would like me to focus on. Прежде чем я пойду дальше, я хочу выбрать 2-3 интересных вопроса. Maybe from the questions that are being sent to you on the chat. Возможно, какие-то вопросы из чата. So, some interesting. Goran, you know, people interested in how applying different nosodes and during different pathological cases, and they're also interested, can it be dangerous and can it be harmful when we use nosodes? Can it be harmful or dangerous? Not at all. The best potency to use. Remember, nosodes should not be repeated very often. Я спросил, есть такой вопрос у нас, да, можно ли использовать нозоды в случаях, возможно ли это будет опасно в некоторых случаях. You should give one dose. Единственное, что вы не должны часто повторять. То есть нет, не может, никакой опасности нет, но вы не должны часто повторять их. You should give one dose and wait and watch. Вы должны дать одну дозу и просто ждать и смотреть. Just one dose and wait and watch. Одна доза, вы повторяете, одна доза, вы не повторяете, вы просто смотрите.
and nosodes can improve low immune system related diseases very nicely, autoimmune diseases. Азот может улучшить иммунную систему даже в таких случаях аутоиммунных заболеваний. Any other question that they would like to ask me before I go ahead? В случае профилактики, is prevention possible with nosodes? Especially COVID nosodes, COVID. I would try to stay away from the topic of COVID at this moment, because I would like to do a nice session on COVID cases with you in detail, because I don't like to do half-baked things. This COVID is a very huge topic. We have to go and do step by step, and I will show you with reports and documentation how homeopathy has a very good role in this case. Мы сегодня не будем задерживаться на случаях ковида, потому что там будет у нас отдельный эфир, отдельная сессия. Я не хочу, чтобы это все было как-то располовинено. Я хочу полноценно, чтобы мы сегодня ввели в курс по нозодам, и следующий курс у нас был по ковиду и так далее. But just one thing I want to tell you: do not give nosode without indications. Единственное, что я хочу сказать, что никогда не давайте просто нозод без показаний к нему. If you want to prescribe a nosode, evaluate, see if the symptoms are there, and then prescribe. Сначала вы смотрите лекарства, потом вы назначаете нозод. For example, I will give. We have a very interesting question. Carcinosinum and Serinum. How to differentiate them according to pathology? Normally, when people ask me this question, I tell them you should read my book. Обычно, когда мне люди задают вопрос, что как отличить карцинозином и серином, когда в зависимости от патологии и применять при онкологии, я говорю, что пойдите почитайте материал медика. But I want to answer it because it is important. I think Tatiana has asked it. Yes, но я думаю, что ответить будет очень важно, поэтому я отвечу. Для Татьяны это важно. I will take you back, and whatever I do, I like to go in detail. Я хочу вас вернуть назад и посмотреть, как мы делаем все в деталях. I want to tell you before I teach you about this that I have started a course on my website in detail about nosodes, sarcodes, and bowel nosode, where I'm teaching 30 remedies in 7 hours. 30, yes? 30 remedies. 30 remedies. 30 remedies, okay. У меня есть свой канал, где я обучаю людей нозодам, саркодам и кишечным нозодам. Там мы изучаем в течение 7 часов 30 лекарств, 30 нозодов. Where I am teaching step by step a remedy and a case in it and how to differentiate it with another. Когда я обучаю шаг за шагом, какое лекарство применять и в каких случаях. And I will take you now to the journey of carcinosin. И сейчас я хочу вас повести в путешествие по карцинозиному. And then I will compare it with Serinum. И я хочу сравнивать это с Серинумом. And Slav, do we have some more time? How much time do we have? I think we have 23 minutes. 20. Just let me know when we have only 10 minutes remaining, so I will know that I have to. Okay, I'll remind you. Because it will get closed automatically, and I will lose the. Yes, I understand. It will become like Medorinum for me. Loses the thread of conversation. You know what happens with Medorinum? When Medorinum people are talking to each other and suddenly something comes in between, they forget what they were talking. This is called as loses the thread of conversation. Yes. Гаран говорит, нам нужно здесь предупредить, когда у нас будет заканчиваться эфир, а то у нас будет ситуация с мандарином. Как когда люди, которым нужен мандарином, общаются друг с другом, и когда кто-то между ними проходит, они сразу забывают о том, о чем они говорили. Это типичный случай мандаринома. Okay. So, carcinosin was actually first worked by which homeopath? My question. Chalo, let me ask a question. Which author has written and has used and started the use of carcinosin? Итак, ответьте, пожалуйста, мне на вопрос, кто из первых гомеопатов начал использовать карцинозин в своей практике? Кто его открыл, начал использовать широко в своей практике? Это вопрос может отвечать. Какие-то есть какие-то ответы? Any answers? Can you see in the chat? No suggestions, unfortunately. Let's see if someone can answer this. Whoever answers this, yes, only first person will get a gift from me, a book as a gift, a different book as a gift. Phobester. That's a wrong answer. Wrong answer, неправильно. I expected everyone to say Phobester. Okay, so I will tell you who's the person, and the person is Templeton.
person is, can you spell it, please? Templeton. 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 Первый человек, который начал использовать карсинозином, это Темплтон. Templeton. So if you read Phobister has written the book, but you will see all the experiences of Templeton. Если вы почитаете Фобистера, вы видите, что и все эти случаи, которые он приводит пример, они взяты у Темплтона. And that is why I highly recommend you guys to read my book, because I've done a lot of research in this, and then I have come up with the book. Поэтому я советую прочитать мою книгу. У меня там много по этому сказано, и я много исследований проводил по этому поводу. So what was observed by whatever symptoms you are seeing of carcinosin in the books is a clinical proving, and there is no real proving of carcinosin. Чтобы вы поняли, что когда вы используете карцинозин, нету настоящих провингов, а есть только доказательства, клиническое доказательство этого лекарства. So I'm going to now tell you some very, very important things about carcinosin, after which your way of looking at the studying of materia medica and nosodes will change. Because I want you to go in depth. Я хочу говорить по сути и хочу привести пример карцинозинома, как это происходит, как мы идентифицируем его в практике. Самое важное. Remember, my friends, whatever you do in life, go in depth. Because the purity is always there in depth. Итак, я хочу, чтобы вы запомнили, что бы вы ни делали, всегда идите в глубину. Только на самой глубине лежит истина, и как можно назначать лекарства. So, about carcinosin. Итак, по поводу карцинозинома. Many years back in London, много лет назад в Англии, the group of homeopaths started studying a very interesting observation. Группа гомеопатов начала наблюдать очень интересные случаи. That a mother with breast cancer born two children, twin children. То, что женщина родила, у которой был рак груди, она родила двоих детей. And both the twin children had caffeolate spots, which means red, brown and white spots on their skin. И эти близнецы, это были близнецы, у них были коричневые пигментация на коже, пятна. Both the children would lie down on their abdomen. Оба эти ребенка лежали на животе. And both the children would be sleepless at night. И у них была ночная бессонница, они ночью не спали. And then these doctors started observing that all babies whose mother had breast cancer had the same symptoms. И они начали наблюдать, что все женщины, у которых был рак груди, которые рожали детей, у них были подобные симптомы у детей. And that is when Templeton decided to use the breast tissue of that mother and use it, potentize it, and that is how carcinosin was prepared. И поэтому он наблюдал, что он взял эту ткань, пораженную у матери, потенцировал и начал давать всем, у кого была эта индикация. And all the symptoms that you study about carcinosin is from those group of babies, infants, and then adults. И вот все, что вы читаете о карцинозиноме, это история где-то оттуда, от тех двух детей-близнецов. So carcinosinum is a remedy which is prepared from the breast tissue of a female. И вот карцинозином готовится из пораженной части ткани груди. Онкологии. Carcinosin has symptoms of different remedies. You should remember every nosode has symptoms of different constitutional remedies. И вот карцинозином имеет очень много симптомов других лекарств. Если вы посмотрите, каждый нозод имеет симптомы других лекарств. So carcinosin is fastidious like arsenic. Как карцинозин такой же упорный, как и арсеникум. They are sympathetic like phosphorus. Он такой же эмпатичный, как фосфор. They are emotional like pulsatilla. Он очень чувствительный, как пульсатила. They have craving for salt like natramine. У него есть желание соли, как у натрия муриатика. They have anticipatory anxiety like silica.
У него есть тревога от ожидания, как у силицея. But the deepest state of carcinosin Но более глубокое состояние карцинозинома is wanting to do something beyond their skin. это то, что он хочет делать что-то за пределами своей возможности. As if wanting to do something superhuman beyond their body and mind capacity. Он прикладывает какие-то нечеловеческие усилия за пределами своего физического, психического состояния. That is the main theme of carcinosin. Это основная тема карцинозинома. In today's times, and I want to tell you this because I'm very closely associated with Dr. Sarkar, with whom we work on cancer cases. Сегодня я говорю об этом, потому что я долгое время проводил рядом с доктором Саркаром во время его патологических случаев онкологических. There are nowadays we are using different types of carcinosin. Сегодня мы используем очень много видов карцинозинома. Like carcinosin lung, carcinosin bones, carcinosin, etc., etc. Как онкология легких, онкология костей и другое. So depending on which tissue is affected, we use that carcinosin. В зависимости от того, какая ткань поражена, мы используем этот карцинозином. Carcinosin is mostly prescribed on mind symptoms and general symptoms both. Карцинозин в основном назначается, используя психические симптомы и общие симптомы одновременно. One of the main things you will see with carcinosin, which I have constantly observed. Еще случаи, которые я наблюдал карцинозином, которые я часто наблюдаю в практике. That when they are diagnosed of cancer or whatever, they are fearless. Когда у них диагностируется онкология, они не боятся ее. They often say we are strong in difficult situations. Они часто говорят, что мы сильные в сложных ситуациях. And they are very sensitive towards music and dancing. И они очень чувствительны к музыке, танцам. And especially very sensitive to romantic music. И особенно очень чувствительны к романтической музыке. So carcinosin is a remedy. Tatiana had asked the question, is a remedy which is prescribed often when these all symptoms are present, the mind symptom, the physical symptom, all the things that I told you. И как Татьяна спрашивала по поводу карцинозинома, когда мы его назначаем? Мы его назначаем тогда, когда все эти симптомы и психические, и общие выражены случаи. And carcinosin was started use and clinical proving was done by Templeton and later on Fobister. И карцинозином это то, что было испытано Темплтоном и позже Фебестером. Now I talk to you about another nosode, Syrenum. Теперь я говорю про другой нозод Сиринум. Syrenum is a remedy which was used and prepared by Compton Burnett, the great homeopath from London. Это лекарство было потенцировано великим гомеопатом Бернетом. And this great homeopath from London, about whom also I'm writing a new book on researching about his cases and using Burnett's approach. Maybe someday we will talk about it, Slav. Okay, yes, sure, it will be very interesting. Итак, мы говорим, что у нас есть определенный подход Бернета, техника взятия случая по Бернету. I think, Slav, your students will say that who is this doctor from Bombay? He's a little crazy. No, I don't think this like this. Гурам говорит, что я думаю, что некоторые думают, что это доктор из Бомбея какой-то странный. Okay. So Burnett used Syrenum a lot. Бернет много использовал Сиринум. And Syrenum, remember 3 things about Syrenum and just forget everything else. Запомните 3 индикации Сиринума, остальное можете забыть. You should use it in cancers of breast. Вы используете его во время, когда видите случай онкологии груди. You should think about it in cancers of alimentary tract. Когда у вас есть онкология пищеварительного тракта. Alimentary tract means stomach, intestine, liver. Имеется в виду желудок, кишечник, печень. There are only 2 or 3 indications, and just remember this. Это всего лишь 2 или 3 индикации, пожалуйста, запомните их. So Syrenum is all symptoms of carcinosin. Сиринума есть все симптомы карцинозинома. And along with that, и вместе с этим history of worms. Есть история глистов.
history of worms is a very important concomitant to prescribe Serenum. История паразитов очень должна быть выражена в этом случае. Last year, I was in Switzerland in Geneva, where I gave my seminar on how to use nosodes and sarcodes. And it was just so amazing to share experiences. All homeopaths there, after that, have started using very nicely in Switzerland, Geneva. В прошлом году у меня был семинар в Женеве, я рассказывал швейцарцам, как принимать этот нозод, показывал свои случаи. После этого они часто начали его использовать. The second indication of Serenum is Следующая индикация серинума это hollowness in the abdomen, constant hollow feeling. Это чувство пустоты в животе. So when you see stomach-related cancer, stomach, intestine, and worms and hollowness, close your eyes and give Serenum 1M. Okay? Если вы видите, что у вас есть онкология пищеводного тракта, история паразитов и ощущение пустоты в животе, закрывайте глаза, назначайте Serenum в потенции 1М. Just forget everything. This is the power of Serenum. I have written many cases and many experiences about Serenum in my book. I hope that maybe someday, Slav, you share it with your friends. Yes, sure. Я написал об этом лекарстве много в своей книге, поделился этим опытом, поэтому мы можем ознакомиться в этих книгах. So I think we have 10 minutes. Okay, no problem. I hope Tatiana question we are tried to answer in as much detail as much as we could. I hope she is satisfied with our answers. Yes, sure. Я думаю, что Татьяна удовлетворена ответом, и я постарался ответить максимально коротко и быстро на вопрос и объемно. Do you feel we could take one or two more questions? Any interesting question you feel like? From the chat that you can see. Any questions? I think one friend of mine from Switzerland says, hello, greetings from Switzerland. Bonjour, merci beaucoup. Comment allez-vous? So I'm learning a bit of French, Slav. You know because French I see a little bit? French, because I'm learning a little bit Chinese, you know. I have my past history. I learned Chinese. 9 years. Is it? Yes. Interesting. It helps me to know remedies, to understand remedies. Окей, задавайте вопросы какие-то, может быть, интересные. Ask people to ask you questions. Sure. Any interesting question, you can pick up the... We have questions, for example, in cases of cytomegalovirus or Lyme disease, do you use such kind of nosodes and how to apply? Yeah, interesting. So I will tell you a little bit about a few smaller nosodes that you should know. Мы говорим сегодня, я спросил по поводу болезни Лайма и цитомегаловирус, как мы используем нозоды, мы сегодня тоже поговорим немножко об этом. So, for example, например, and I want to share with you a very interesting experience with the nozode. Я хочу поделиться с вами очень интересным экспириенсом нозода. In India, in Bombay, I'm lucky that many times I go in allopathic hospitals to practice homeopathy and help patients who are bedridden in allopathy hospital with the help of homeopathy. Я очень счастлив, потому что у меня есть возможность сходить в Бомбей в аллопатический госпиталь, помогать там людям гомеопатически, смотреть самые тяжелые случаи. And I want to invite, hopefully one situation in India and all over the world gets improved. I will invite a few of you people to visit my clinic and maybe study. Я приглашаю людей, могу взять несколько человек, которым на обучение в свою клинику, посмотреть, как это работает. Because in my practice, I don't get too much time to prescribe. I don't take case for 2 to 3 hours. I get only 20 minutes per case. Потому что в своей практике я трачу на случай 20 минут, не 1,5-2 часа. And they are difficult cases and we have to give results. It is only results by which the patient have relief. No story. Это достаточно, чтобы получить хорошие результаты. Поэтому, пожалуйста, пробуйте так. So many years back, 3-4 years back, I was invited in a hospital to see a patient. Несколько лет назад я был приглашен в госпиталь посмотреть пациента. And I saw that there was a lady who was totally crippled with arthritis, bedridden in the ICU. Я видел женщину, которая была фактически прикована к кровати из-за артрита. And when I studied the case, and because she was not able to talk too much, и когда я взял случай, потому что она не могла говорить много. She told me that she developed throat infection, and after throat infection, she developed extensive joint pains. И она сказала, что у нее сначала была очень сильная инфекция
инфекция гортани, потом у нее была боль в суставах. And the allopathic doctor were clueless what to do in this case. И аллопатические докторы не знали, что делать в этом случае. And on the investigation, they could find that there is rheumatic arthritis, which is based with streptococci-related virus is high. И они обнаружили, что у нее стрептококкозависимый ревматоидный артрит. And I gave just one dose of streptococcinum 1M. Я дал одну дозу стрептококсином 1М. In 48 hours, the arthritis reversed and the patient was removed from hospital. Remarkable. 40 hours. 48. 48 hours. И через 48 часов она полностью поправилась и вышла из госпиталя. So remember, whenever after throat infection, joint pains. И запомните, если у вас инфекция глотки и после этого есть боли в суставах. And always, streptococcin has mind symptom like causticum. Very, very sympathetic people. Это очень такие, как костикум. Это очень понимающие, сочувствующие люди. When you get recurrent throat infection and joint pains and causticum like mind state, close your eyes and just give streptococcin 1M, one dose. Wait and watch. Если у вас такой случай, когда у вас постоянно инфекция горла, потом возникают боли в суставах, и если это еще психическое состояние, как у костиками, такие люди, которые склонны симпатизировать, закрывайте глаза, назначайте стрептококсином 1М. So I hope people are getting an idea about the real clinical homeopathy that we are doing here in Bombay. Я думаю, что теперь у людей есть идея, как мы клинически назначаем эти лекарства. I hope they are getting good idea about it. Я думаю, что теперь у них появятся тоже хорошие идеи. So maybe the Instagram is going to close. Do you want to start again? Close and start again? Close and start again? Because it's 50, because now it will close, right? It's only 59 minutes. 59 minutes, okay. I will close and start, yes? Yeah, close and then invite me again. Okay. We will take few more questions. Okay. Okay. Завершить дальше. Подожди, дальше.